Всем доброе предновогоднее утро. Смотрите, что я с утра уже напекла. Помните, я говорила в прошлом влоге, купила формочки. Смотрите, какие классные кексики получились. Дед Мороз, сапожок, елочка. Елочка. И вот этот очень красивый. Полусфера. Тут, правда, у меня поднялось все. Ну вот, ну классно. Мне понравилось. Легко очень вытаскиваются, прям супер. Ну что, ребята, едем дальше поезд в соседнее село на дискотеку. Наталья Алексеевна, сегодня на корпоратив, а у нее нету платья. Ни платья, ни прически, ни... Уже есть, мы нашли платьечко. Будет самая крутая, самая красивая, самая модная. Нормально. На дорогу смотри. Мы в пробке стоим. А вот так, у нас звезды? Мороз. Кого видела? Звезды. Сейчас покажу вам звезды. Аллею звезд. Мы уже дома, собрали Наташу на корпоратив, сделали ей прическу, обалденный мейк, и вообще пошла просто конфетка, персик. У меня такая камера вот эта плохая стала, просто ужас. У меня здесь треснул экран, стекло треснуло, и, видимо, частички стекла попадают прямо на камеру. И вот изображение просто ужасное. У меня отвалилась одна стразинка от ресниц. Я, наверное, не рассказывала. Сделали коррекцию ресничек, и на коррекции мне прилепили 2 стразинки. Вот одна осталась, одна отвалилась. Ну, больше я, наверное, не буду делать. Как-то, как будто там какая-то крошка торчит. Крошка, картошка. А еще мы сегодня ждем моего брата. Он должен за нами приехать, и мы поедем к ним в гости. Вот такие вот дела у нас. Мы уже у Антона. Детки уже спят, кроме Ариши. Ариша смотрит кино. Рождественский фильм какой-то включили. И вот елочки включили. Вот. Ну, а мы увидимся с вами завтра. Спокойной ночи. Всем приветики, пистолетики. У нас уже следующий день, вернее, даже уже вечер. Хочу сегодня покраситься. Сама буду краситься опять. Вот. Ой, ну что, мы дома. Ариша кашляет, вообще ужасно просто. Сейчас разговаривала с мамой, и она мне напомнила, как она мне в детстве... Я тоже в детстве очень сильно болела. И вот она мне раньше нагревала соль. Прям очень сильно нагревала. И выкладывала ее в мешочек. Был специальный мешочек серенький. Я даже помню. Вот. И туда надо капать йода. И потом прикладываешь на грудь. Короче, вот у меня старое икеевское полотенце. Я сейчас сюда высыпаю. Капаю сюда. О, ничего себе. Аж дым пошел. Йод. Сделала вот такой кулечек. Сейчас заверну еще в одну пеленочку, потому что так будет очень горячо. И все, вот так зайчонок будет сейчас лежать, пока не остынет эта солька. А мы хотели сегодня печеньки постряпать, да, котик? Ой, зайчка. Решила взять вот такую краску, увидела пепельный блондин. Не знаю, что из этого выйдет, но... Блин, почему-то, как всегда, тут желтым показывает. На самом деле будет пепельный. Надеюсь, будет. А потом я затонирую все вот таким цветом. Надеюсь, тоже все получится. Погнали. Ну шо, девочки мои, я покрасилась. Не знаю, что получится. Я уже нанесла, короче, тонирующий шампунь, оттеночный бальзам. Или как он там называется. Не знаю, что там получается. Но в любом случае придется затемнять корни. Почему такие губы оранжевые? Что получится в итоге, вы, наверное, увидите уже в следующем видео.
потому что уже опять ночь, ну как ночь, вечер. Время вечер, пора спать. Моя фирменная футболка Дашкевич называется. Так что буду уже с вами прощаться. Всем спокойной ночи, всем пока-пока. И кто еще не подписался, обязательно подпишитесь.